Видеорегистратор Xiaomi Combo Super Smart обладает продвинутым фильтром помех и расширенным диапазоном лазерных волн. Xiaomi Combo Super Smart поставляется в комплекте с кронштейном на стеклоприсоской и цельным адаптером питания в гнездо прикуривателя длиной пару метров. Видеорегистратор с радар-детектором Xiaomi Combo Super Smart выполнен в компактном пластиковом корпусе, дизайном и габаритами, напоминающим компактную фотокамеру. По размерам он чуть больше кредитки, а толщина не превышает 3 см. Спереди регистратора крупный широкоугольный объектив камеры с матрицей JXF-22, главной отличительной чертой которой является качество ночной видеосъемки. Кроме объектива, спереди есть глазок радарного и лазерного детектора, а также приемник спутников GPS и GLONASS. Сверху классический быстросъемный фиксатор кронштейна на лобовое стекло присоской. Кронштейн снабжен удобным шарнирным регулятором угла наклона с прочной фиксацией положения. Разъем питания вынесен на правую грань корпуса. Рядом слот карты памяти microSD. Яркий 2,3-дюймовый дисплей и все клавиши управления вынесены на заднюю стенку корпуса. Тут же находится и громкий динамик, оповещающий о камерах и радарах во время движения. Возможности ночной видеосъемки являются одной из сильных черт данной модели. За декодирование отвечает процессор iCatch V35A, а максимальное разрешение видеороликов 1920 на 1080 пикселей при частоте 30 кадров в секунду. Присутствует G-сенсор для автоматического сохранения в случае аварии. Можно настроить длину отрезков циклической записи и сохранить видео одним нажатием специальной клавиши. Благодаря встроенному GPS и GLONASS приемнику регистратор способен оповещать о приближении к записанных в базу маломощным и сложным комплексам, например, автодории. Можно настроить оповещение о превышении скорости, добавить на видео информацию о скорости и координатах. Возможности радар-детектора у Xiaomi Combo Super Smart одни из лучших в классе, с расширенным диапазоном лазерных волн от 700 до 1100 нанометров, а также продвинутой системой фильтрации помех.